Можно ли сделать ремонт быстро, дешево и качественно? Можно. А зачем? С ремонтом примерно все как с автомобилями. Rolls-Royce делают 5-6 месяцев, а Hyundai Solaris выходит с конвейера за один день. Оба варианта машины, но уровень комфорта, качества и подход к деталям совершенно разный. Также и с ремонтом. Можно сделать быстро, но это будут типовые решения и много компромиссов. А если вы хотите качественный интерьер, в котором все будет продумано, будет комфортно жить, продуман свет, инженерия и все остальное, быстро это не делается. Хороший ремонт требует времени, опыта и вложений. Подписывайтесь, здесь мы рассказываем, как делать красивые интерьеры, в которых удобно жить.